Так, народ, всем привет! Записываю очередное видео. Кто не смотрел мои предыдущие видео, можете посмотреть о чем-то. Это именно о стуке в двигателе на Hyundai Solaris. Машину я покупал новой, абсолютно. Вот. И машине 2 года. А двигатель здесь, это очень важно, 1,4 литра. Вот. По предыдущим роликам помним, да, что я обратился со стуком в двигателе, то есть на холодный этот стук проявлялся, но не сразу, где-то 1200 оборотов, вот так, когда падает, он был отчетливо слышен этот стук. И на горячую при перегазовке был стук. Значит, официалы заявили, что они не слышат никакого стука, что двигатель работает нормально. Вот. Но с мастером-приемщиком мы договорились так, что я выкатаю бак топлива, который у меня есть, да, заправлю на другой заправке бензинчик и тогда послушаем стуки и прочее. Значит, сегодня понедельник. Вот сейчас я вам покажу. Видите, да, понедельник, 22.10.18 года. Видите, да? Полный бак залит. Пробег 10 715 километров. Сейчас будем заводить. Сегодня утро, в пятницу, у меня загорелась лампочка по топливу. То есть, примерно остается на литров 10. Да, как загорается лампочка, то есть на 100 километров. Поскольку, да, ребятки, совет такой дам. Электробензонасос стоит в баке. Доводить до горящей лампочки, но нежелательно. Вот, потому что охлаждение электромоторчика, да, осуществляется с помощью топлива. То есть, если у вас будет в баке больше бензина, то, соответственно, электродвигатель будет меньше греться. Вот. Это отступление такое небольшое. Сейчас будем заводить и слушать. Будет стук, не будет на 95-м. Да, вот в подтверждении. Чек, что я заправился. Вот 19.10 видно, да? 95-м 33 литра влезло до полного бака. Поэтому смотрим сегодня утро. Двигатель абсолютно холодный. Температура 7 градусов на улице. Заводимся. Для тех, кто не знает, в этих двигателях нет гидрокомпенсаторов. То есть небольшой стучок на холодный, большой шум, это норма для них. Пока что по ощущениям, что я могу сказать, двигатель стал работать мягче. Как я это определил, ребятки? Это, значит, права категории Б я получил в 96 году. А категорию я открыл еще раньше. Вот, это мы в эксплуатации 14-й автомобиль по счету. Сколько там тысяч километров я проехал на них, я не считал. Но то, что перебирал не один из них, да, когда все начиналось там с Нивы, с Запорожца, с Таврии, когда перебирались моторы, коробки, ходовые, все до винтика, это я прошел.
Ну, стал стук поменьше. Поменьше, но он есть. Где-то 1000 оборотов. И он стук ушел где-то с зоны 1200 до 1000 оборотов. Ну, сейчас еще немножко погреем, послушаем. Я ничего не трогаю, не выжимаю ни сцепления, не газую абсолютно. На горячую, да, сейчас прогреется, обороты упадут, и звук этот будет намного тише, и вообще пропадет, там только будет цокот форсунок слышен. Ну, послушаем тогда еще на перегазовке, на сбросе газа стучок был. Да нет, никуда он не делся. Я думал, заправим бензин, уйдет. Помягче чуть стало работать, но стук никуда не делся. Что делать дальше? Какой следующий ход? Я пока не знаю. Мне в комментариях на предыдущие видео писали, там, замени масло, залей оригинальное масло. Ребят, на 10600, нет, 10380 делали ТО. Меняли масло, фильтр, все поменяли. Абсолютно свежее масло, масло Shell 5В30. Ну, это отчетливо. Я слышу этот стук, ну, как телефон передаст, как камера это передаст. Ну, слышно, как с натугой гидроусилитель работает. Вот даю чуть-чуть нагрузочку, да, гидроусилителем, стук становится меньше. Как только нагрузка на двигатель пропадает, да, стук появляется. Ну, пишите комментарии, что это может быть, какие мысли у вас есть. Может, кто-то сталкивался с этим. Так, там диванных мастеров прошу там особо-то не расписывать. Вот. Те, которые не имели автомобиля никогда в жизни, даже не знают его устройства. Ну, то есть стук. Я думал, детонация. Да, там 92-й бензин залитый был у меня до этого. Детонационный стучок появляется там. Нет, вот на 95-м то же самое. Тот же самый стук. Ничего не меняется. На сбросе газа. Да. Вот так вот, ребятки. Вот такие автомобили сейчас делают корейцы. Ладно, всем удачи на дорогах. Пишите комментарии. Всем спасибо за просмотр. Всем удачи. Пока.